В вашем доме, например, есть одна квартира, которая в свое время позволяли отдельной квартире перейти. в 16-м доме есть одна квартира, которая отапливается электрически. Тогда была создана в городском совете комиссия, подавали заявление. Человек, который переходит, отказывается от централизованного теплоснабжения, разрабатывал проект. Проект на отключение от сетей инженерных теплоснабжения и проект на установление альтернативного теплоснабжения. Потом составлялся акт приема и таким образом ему не начислялось э, за ну, организацию, которая теплоснабжение занималась. В вашем доме я не помню, кто-то на первых этажах... По-моему Григорий, который... Не, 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 молодой И Григорий тоже. Ну, в городе это существовало положение где-то с 2005 по 2007 год. В 2007 году вышло постановление о том, что может перейти только или подъезд целый, или дом в целом. Вот так. Ну, а существует разное. Есть там индукционные котлы, газом можно отапливаться, если у нас нет газа централизованного, привозной газ, ну и так далее. Но все это... Алгоритм один. Сначала проект, потом воплощение этого проекта, ну потом альтернативное. Ну если наборник. альтернативный, наверное, источник, то это может быть только СМД, точнее будет кто-то. Ну, раньше такое, такого жесткого а требования не было. А кто Человек Одинная ответил фирма, вам, что документов, нет. документов ну, так, всякому... еще никаких нет. нет кто и как будет, конечно, никто богатая. не знает. Но решение вам надо принять